The next day. Кто вообще гуляет в такую погоду? Штормовое предупреждение. Да, какая разница? Такой ветер, который как будто высовываешься из машины, который несется километров 120, как будто прыгаешь с парашютом, и просто тебе весь этот ветер в лицо, и ты вдохнуть не можешь. Выдувает из глаз слезы, и у меня теперь левый глаз болит. Такой ветер, что тебя просто сносит. Каждый день так не погуляешь. A few moments later. И я пришла в домик. Вчера я сняла очень мало видео. Скорее всего, вчерашний и сегодняшний день я соединю в один видос. Вчера весь день шел дождь. Если в первую неделю я ходила в футболке, то сейчас я хожу в всех самых теплых вещах, которые у меня есть.